И всем привет, дорогие друзья, с вами я, Чикс. Это сегодня будем играть такую мини-игру, не знаю, Skywars на сервере HMC. Да. И здесь довольно необычный Skywars. А какой? Сейчас все увидите. Опа. Опа, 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 на. Опа, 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 yes. Ну вот, уже игра началась. Да, ну как привыкли, мы добудем редстоуном, выпадет редстоун, да? Ну, у нас либо добавляется, либо отбавляется сердце. Давайте посмотрим, что у нас здесь. Фигня. Здесь не фигня. Добудем алмаз, нам выпадает алмазный меч. Добудем железо, нам выпадет уголь и палки. Короче, нам выпадает все разное. Вот алмаз нам выпадает какие-нибудь алмазные предметы. Вот, например, мне уже 2 алмазных меча выпало. Ну и алмазная кирка. А почему такие тупые предметы выпадают? Интересно, я сейчас активирую редстоун. У нас есть больше? Ну или нет. Так. Я забыла оборвать его, я упал. Так, давайте строим вот так вот. 12 дуба и получаем 48 досок. И погнали строить. Сюрприз! Да, мы его слили. Ему выпали алмазные штаны и есть яблоко, которое я сожру. Да, еще написано, на мех умер. Прикольно так. Ну, не кремех, да. Так, он алмазы сейчас убил. Да. Ну или какой-нибудь там ник. Подожди. Алмазный топор. Я вот так сейчас случайно сломал. Так. Сейчас, дорогие друзья. Продолжаем. Ты дурак. Бьет меня яблоком. Так, у него из брони видно много чего. Ох, сколько у него вещей. Так, все. Так, рацион. И... Yes. И... Yes, как нам повезло. Так. Да, и как написано, то, что там его убили. А тут Тима. Мне будет сложно убить Тиму. Смотрите. Ну, у меня жизни довольно много. И, возможно, я убью Тиму. А, нет. Там не Тима. Там ник умершего. Тимофей какой-то... Так я уже думал, что это Тима там. Подожди, а где он? Я похотел. Ну-ка. И... Повезло, yes! Да, капец, нам везет. Бывает, отбавляется сердце. Офигеть, как нам везет, друзья, дорогие друзья. Как нам жестко везет. Жестко везет. Мне еще можно постреляться. Да. Ну, конечно, нет, но сейчас крафчу. Блин, мне нужен верстак. Попробуй меня убить. Блин, вот
Да, пол сердца. Какой я все-таки. Хорошо, что у меня были дополнительные жизни. Как мне повезло. О, ужас, как мне повезло. Что это такое на отравление, да? Окей, у меня есть лук. 13 алмазов, офигеть. Скрафтим себе алмазный рудак. И у нас... Да, все, мы алмазники. Да, осталось только восстановить жизни. Давайте себе золотое яблоко найдем. Так. И съедим его, чтобы у нас быстрее восстанавливались жизни. Пусть восстанавливается себе. А я пока дерево порублю. Какие-нибудь предметы нужно клеим. Опа-на! Да. Нет! Не убьешь меня! Не убьешь! Не убьешь! Нет! Ну блин. Ну ладно, сыграем по второму кругу. Друзья, это было все равно эпично. У нас было столько жизней. Да. Так, сюда добавимся. Так, проголосуем за любую карту. Так, и начинаем. Так. Так. Давайте паркурим. Опа, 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 опа. Как я паркурю? О, нет! Я упал. Ну все, уже игра началась. Так, ну да, как обычно. Берем все нужное. Добываем себе. Вот снимаем. Я упал, бля, выбросил свой меч. Оп. Гита, что там за пакет с молоком? Продолжаем, дорогие друзья. Так, о, здесь у нас что-то. Давайте. Шапка и кирка. Ну, кирка у меня была. Давайте 100 рубим и... Да, у меня опять. Мне почему-то везет. Да, вы не думаете, что здесь только везет. Здесь могут не вести, просто берут и сердце убавляют. Так, давайте. Рубим. Оп, готово. 13. Так, и давайте. Хоп. Прыжок. Да, есть уже. Меч. Опа-на. Так, он стреляет. Обстреливают. Опа-на, ведут обстрел. Мы ничего не знаем, паркурим, да? Ой, я упал, чуть не упал. Как я строился, я чуть не упал. Да, здесь не добрал блок. Так. Возьмем. Что здесь? А, это мистический сундук, да. Там написано сверху, видишь? Видите, мистери. Сейчас, то есть, сколько он откроется? Да, есть. Я уже злик. Ну, только кроме шапки. Когда у меня 3 золотых яблок, они не помогут. Тут можно идти и всех убивать. А, нет, тут еще сундук есть. Так, есть уже железный меч. Ну, железный меч. Так. И, пожалуй, мы должны Ну, ладно. Начнем рубить блоки.
Так. Подождите, что? Не, ничего не показалось. О, мистический сундук открыт. Ну, я как знаю, насколько там фигня лежит. Нет, все-таки не фигня. Так, вот это, вот это, вот это. И моментально урон. Давайте приземем волка. Та-дам! Приручного. Пошли, волк. Будем драться, да? Что ты там делаешь? Что ты там делаешь? Пошли. Так, теперь пошли дальше строиться. Ну все, у меня волк есть. Коровка сдохла. Так, осталось 3 игрока, но не считая меня 2. То есть у меня 2 противника. Так, мне надо найти их. Так, одного вижу противника. Блин, вот не в подходящий момент взяли, стрелы закончились. Я пошел срочно стрелы найти. Находить. Вы... Стрелы где вы? Стрелы где вы? Блин. Ну вот скажите, что еще есть стрелы. Не найду. Фак. Ага! Да! Одна осталась. Я выиграл. Ну, мы выиграли. Да? Да? Ну, собачка. Ну, была сегодня такая удачная мини-игра. Если тебе понравилось, подписывайся на канал, поставить лайк. Всем удачи. Всем пока. Бой-бой.